То у нас так ветер дует, да. Я закрыла окно. А вот минус последнего этажа. Один раз она так ночью заорала. Я думала, что я умру от страха. Не понимала, что это. Но не так еще звенело. Да, ты мой хороший. Не плачь. Ну, что там у тебя за песни? Ну вот и договорились.